Добрый день. Камин Гармония, модель 105. Данная модель выполнена из стали толщиной 3 мм. Отличительной особенностью является фиксировка топочной камеры вермикулитовой плитой. Вермикулит толщиной 30 мм. В связи с этим гарантия расширенная на топочную камеру 3 года. Чугунные колосники. Герметичность двери обеспечивает огнеупорный шнур. В своих моделях мы используем только термостойкие жаропрочные стекла. И герметичность прилегания такого стекла обеспечена термостойкой лентой, которая выдерживает температуру 1000 градусов по Цельсию. Длина в данной модели у нас 50 сантиметров, ширина 47 и высота 77. В данную печь помещается полено длиной 39 сантиметров. Довольно-таки свободно помещается. Данная модель является конвекционной. Воздух проходит через кожух конвектора, благодаря чему быстрее отапливается помещение. Поддув регулируется совочком. Также здесь установлена пластина-отбойник, которая препятствует прохождению прямого пламени в дымоход. Дымоход, кстати, здесь диаметром 150 мм. Мощность данной печи 9 кВт. Такая печь способна отопить помещение объемом порядка 70-80 кубов. Производитель дает гарантию на данную модель 1 год, но на целостность топочной камеры есть расширенная гарантия 3 года.